Всем привет, мои дорогие! Итак, ветер перемен февраля. Просматриваем мы весь февраль, но, конечно же, вы уже будете его видеть с учетом пройденных 10 дней. Я постараюсь выложить все видео с учетом энергии полнолуния во Льве. Вот так сейчас идут энергии, и я не сопротивляюсь потокам, поэтому просматриваем так, как приходят ко мне информации все эти. Я стараюсь максимально быть с вами на связи с этим потоком не заранее, а именно тогда, когда я понимаю, что нужно уже садиться и выкладывать для вас вот эти визуализации. Это всего лишь, я всегда об этом говорю, это всего лишь видение мое, созвучно ли оно с вами, принимать решение всегда вам. Об этом я всегда говорю и всем клиентам. И важно, чтобы вы это всегда осознавали. Определенные, наверное, определенные знаки вы рассматриваете еще и для себя. Отдельно у каждого есть наборы знаков, которые ведут вас обратно и говорят вам сегодня не начинать, а есть определенный набор знаков, которые вы понимаете как удачу. Поэтому каждая личность с определенной своей информацией сюда приходит и с набором знаков для себя. Давайте посмотрим. Водолеи, вы как бы первые, в вашем знаке все происходит сейчас. И мы начнем, конечно же, с вас. Основной настрой месяца. Я вместе с вами с удовольствием просматриваю этот расклад, потому что у меня знак зодиака Водолей. И что я скажу, ведь это действительно так. Вы расстаетесь непременно с чем-то. И задача ваша расстаться с чем-то. Расстаться с тем, что уже не несет положительную информацию, не несет положительную энергию. Вы приближаетесь к обнулению с целью для чего? Для того, чтобы раскрыть свой потенциал в чем-то другом. Открыть себя в отношениях, открыть себя в бизнесе, открыть себя в новом деле, в новом амплуа, открыть себя в отношениях с новым коллективом. Вы меняете свое отношение к пространству полностью. Смерть – это смерть всего отжившего, ненужного, балласт. Проводите тотальную ревизию всего, что происходит в вашей жизни, и отпускаете. Почему? Восход. Обратите внимание, восход. Идет восход, идет обновление пространства. Не задерживайтесь вот в этих старых своих догмах, установках, привязках, залипаниях, ожиданиях. Не зацикливайтесь. Вот пришли к вам перемены, примите их с благостью. В мою жизнь они пришли, и я очень рада этому. Отношения. Посмотрите, какая великолепная карта к вам пришла по отношениям. Это шестерка жезлов. И это великолепная карта. В каком-то направлении есть рост. И это связано, конечно же, с вашей коммуникацией. И есть рост, и есть развитие, и вас ценят, вами дорожат. Да, это шестерка. Да, это небольшая карта. Но вам визуально Вселенная показывает. В каком-то направлении, в каком-то определенном вашем пути есть куда идти, есть ваше признание. Осмотритесь, проведите инспекцию. Февраль – месяц инспекции. Потому что полнолуние во Льве. И это полнолуние высвечивает вашу значимость, вашу статность, ваш огонь. За что вас оставляют рядом с собой все партнеры, которые верны вам и которые с вами. За что вас признают зрители. За что вас любят ученики. Есть черты, которые у каждого из вас великолепны. Вот это важно осознать. Свою ценность и значимость. Финансы. Страхи.
страхи, безусловные страхи, и страхи совершенно не на чем, буквально не на чем, возводимые вашим сознанием, вашим разумом. Страхи. Перестаньте думать об этом. Отпустите ситуацию. Отпустите ситуацию. Вообще ничего не изменилось. Вот просто устойчивое, стабильное положение. Но вы накручиваете себя, вы боитесь, вы переживаете, волнуетесь. О чем вы волнуетесь? Вы притягиваете какие-то отрицательные эмоции к себе. Вы не высыпаетесь. Более того, кто-то еще, я убеждена, поскольку вы совершенно не можете сидеть на месте, и вы берете ночные смены, вы берете дополнительные работы, вы готовы работать денно и ночно. Зачем? Терять энергию? Вы посмотрите, у вас есть процветание определенное в каком-то определенном направлении, есть рост, вы на коне. 2 карты, где вы на коне. 3-я карта, где вы на устойчивом, не шатающемся ложе по финансам. Вы укрыты, у вас есть подушка финансовая, у вас есть на что опереться. Вы входите в пространство, где еще пока ничего не известно. Вы не видите перспектив, а перспективы приходят, потому что вы въезжаете буквально в какое-то новое для себя дело, в какое-то направление, и меняется пространство вокруг вас. Возможно, это коллектив, возможно, это руководители, возможно, это ваша направленность определенная. Вы меняете, и вы готовы к этим переменам, но перспективы-то не видны еще, и вы себя вгоняете вот в этот страх и ужас по поводу финансов. Принесет вам радость 9 чаш, а это значит то, что та деятельность, которая вам по душе, та деятельность, которая вас наполняет, она и подтвердит вам вашу ценность, значимость и востребованность. Пустые надежды. Вот эта карта по финансовому вашему устойчивому положению пока еще новая, пока еще что-то, наверное, не совсем для вас устойчивое, потому что это всего лишь паж, но это есть. И развивать это надо. Не паниковать, не быть в сомнениях и не оттягивать, не перекладывать на следующий месяц, на следующий месяц, на следующий месяц. Вот в этом месяце уже идет потеря энергии, потому что вы волнуетесь, и вы не движетесь вперед, как вы можете это делать. А задача ваша, вот то свое, то ваше собственное, окружать себя вот определенным пространственным каким-то ореолом и начинать здесь работать. Вот для себя сказать, здесь я могу выстроить свой успех. На этом поприще, в этом направлении, в этом коллективе, на этой профессии, по этой профессии, в этой должности, если мне ее предложили. Да, это что-то новое, да, это еще пока не настолько для вас вот стабильное и само собой разумеющееся. Это направление, но в котором вы уже поработали, потому что это паш. Уже пройден определенный путь, и вы понимаете, что здесь ваша ценность. Вот здесь и нужно будет над этим поработать, над определением себя где-то, и начинаем трудиться, начинаем работать. Не боимся начинать, во всяком случае. Новая волна. Ну вот здесь уже теплее. То есть появится, скорее всего, вторая деятельность. И вы, конечно же, вы не сможете отказаться от этого. Появится эта вторая деятельность, и вы с удовольствием начнете покорять пространство. Вкладывать энергию. Я рада, что это будет, и я рада за каждого водолейчика, потому что у вас перспективы великолепные просто. Романтические отношения обещают быть гармоничными по 3 чаш. Во-первых, вам интересно о чем-то друг с другом разговаривать. Вы попадаете вот в зону сотворчества, вам интересно раскрывать свою чувственность, вам интересно быть
общаться, не только контактировать лично, вот в плане страсти или контакта физического, но и эмоциональная сфера будет для вас очень гармоничной. И я вам скажу, здесь имеет место перспектива, то есть или знакомство, или развитие отношений, которое вас порадует в феврале месяце. Вы принимаете решения, предложения, знакомства, общение. Все выведет вас на уровень взаимодействия и вот какой-то гармонии души по тройке чаш. Окончание, принятие важного решения по королю мечей, получение ответа из законодательных органов, получение возможности обучения. Вы обращаетесь в какую-то определенную школу или получаете результат по собеседованию, и вы решаете важные законодательные, документальные вопросы. Более того, в своих целях вы хладнокровны, вам нужно идти вперед, есть определенная какая-то задача, которую вы решите в феврале или приблизитесь к ее решению. И тому будет порукой вот этот герой, король мечей. Он даст вам нужный совет, он даст вам нужную консультацию, возможно, заключение важных сделок, контрактов, документов. Все пройдет на высоте. Радость, движение вперед в финансовой деятельности, понимание того, что вы можете создать свой круг определенный. Есть определенные люди, на помощь которых вы можете положиться. В общем-то, вы понимаете, что вы уже очень многое сделали в своем финансовом росте. Более того, это еще и выход из каких-то сложных отношений, укрепление, понимание того, что партнер с вами идет. Это и финансовые, и личные отношения, и партнерские отношения, и бизнес-отношения, появление и определение для себя своих единомышленников. Это очень важно для вас. Очень важно для вас. Ваш круг, который Плутон заставит вас выстроить, раз он тут пришел к вам и вашими звездами наполняется. Это огромная батарейка, которая вас будет подпитывать. Поэтому свой круг вы будете определять однозначно. И тех людей, которые не ваши, вы легко будете отпускать. Вам надо научиться это делать, потому что в ваш круг придут те люди, которые истинно ваши. Вам будет интересно в ближайшие 20 лет быть. А если вы будете сопротивляться и оставлять те старые связи, то будут проблемы. Поэтому проблемы вам не нужны. Вам важно вот сейчас определяться истинно с тем кругом, в котором вам приятно быть и к которому вы важны и нужны, ценны. Опора. В вашей целеустремленности. В вашей целеустремленности, мои дорогие водолеи. Вот вы сами себе порука, вы сами себе знамя, вы сами себе надежда, вы сами себе энергетическая батарейка. Это 10 жезлов. Много работы очень сделано. Очень много сил положено на какой-то определенный проект, на достижение какой-то цели. Вы в нескольких шагах от нее. И поверьте мне, это по оси у вас с денежной картой. Трудитесь в удовольствие, оформляйте важные нужные договора и документы. Идите к своей цели, какая бы она ни была. У вас будет развитие. Вы буквально в одном шаге от своей цели. Подарок месяца. Королева чаш. Во-первых, это взаимодействие с важным человеком в вашей жизни. Вас наполнят, вас порадуют, вас любят, вами дорожат, хотят вас слышать. Возможно, это творческое предложение по сотрудничеству. Возможно, это очень важный для вас совет. Возможно, это важное известие, которое принесет вам этот человек. Но это действительно именно тот человек,
который вам нужен на данный период времени. Потому что вам нужно раскрыть себя в каком-то направлении. Это по работе и по вашей деятельности, и по вашему обучению, если и по вашему бизнесу, ну и закончить определенные дела. И вот здесь человек, который рядом с вами, он очень вас слышит, понимает, и важные советы будут давать вам личности очень замечательные, слышащие, значащие очень много будет в вашей жизни эти люди в течение февраля месяца. Потому слушайте себя и слушайте людей, которых вы будете встречать на пути в феврале. Еще это карта любви, это карта творчества, поэтому вам важно позаниматься своим любимым делом, раскрывать себя в каком-то своем амплуа. Вы в чем-то по-королевски сильны. Это высветит полнолуние во Льве, однозначно. Итог. Этот месяц вам очень многое покажет. Это карта Луна. Да, перспективы не видны, не ясны. Об этом вам сказала девятка мечей. Но при этом к вам пришла девятка чаш. И это значит, что занимаетесь любимым делом. Определяйте для себя, что вам нравится, с кем вам комфортно. Вот этот отклик души, он для вас будет как ориентир в феврале месяце. И ваш творческий проект обречен на развитие. С каждым месяцем вы будете видеть рост, вы будете видеть получение результата. Это как лакмусовая бумажка вам будет. Совет Вселенной. Трудитесь, мои дорогие, трудитесь. Востребованность будет, значимость ваша здесь однозначно видна. Вы поверите в себя, вы определите для себя свою роль, вы поймете, что сходить с дистанции нельзя, что вы важны и нужны, то, что вы делаете, востребовано, от вас ждут. Вот прихода на работу, выхода в эфир, или прихода на свое руководящее кресло, или встречи с вашими партнерами, вас ждут. Поэтому сомневаться в себе категорически нельзя. И делайте то, что по душе. Луна не просто так здесь вышла. Она высвечивает вам, чтобы вы не самообманывались вот этими дальними перспективами, а просто радовались тому, что у вас есть какая-то радость в каждом миге, в каждой вашей минутке февраля. Буквально вот в каждой вашей минутке февраля, мои дорогие. Возьму по одной карте для мужчин и для женщин из Тара Адама. И в последнее время почему-то вот хочется вам показать именно эти энергии, потому что все-таки мы разные, энергии у нас разные и цели у нас разные. Ну что, мужчины, карта Мах. Во-первых, все как нельзя волшебно вокруг вас. Вы сами маги своего положения, вы сами получаете в руки все инструменты для решения важных задач. Ну и такие же партнеры вам даются высшими силами. Но знаете, знаете, что эти партнеры могут так повернуть ситуацию, чтобы решить ее в свою пользу. Поэтому вот тут удерживайте внимание, пожалуйста, чтобы не было никакого обмана. И если вы созвучны, вот ваши цели созвучны, вы очень многого добьетесь. Девушки, карта подвешенный. Для вас еще один старший аркан. О чем это говорит? Вам никуда не надо мчаться, вам никуда не надо рваться, вам никуда не надо вот перемещаться. Останьтесь в феврале вот здесь и сейчас. Определите для себя ценность того, что вы на своем месте. И есть пространство, где вам надо остаться и работать головой. То есть голосовой ваш аппарат. Слышать, слушать, говорить. Вот ваша задача по вот этой карте. Слышать, слушать и говорить. И чувствовать. И чувствовать. А ездить, перемещаться и рваться куда-то в новое пространство совершенно не обязательно. У вас все получится
никуда не перемещаясь. Вы ценны на том месте, где вы находитесь. Я вас всех очень оберегаю, люблю. Жду вас на телеграм-каналах, на дзен-канале. Всех вас поздравляю с днями рождения. Желаю вам всего самого-самого невероятного, того, чего желаете вы сами. Исполнения всех ваших желаний, здоровья и, конечно же, любви. Любви и только любви для всех вас. Всем пока-пока.